Всем привет! Сегодня у нас в гостях Арман Мелоди, и мы с ним немножко познакомимся в рамках нашего YouTube-канала. Привет, Арман. Привет. А, ну давай немножко поболтаем о жизни, о киберспорте всем, что нас э, так интересует. Познакомим на, фанатов Na'Vi с тобой. А, прежде всего, конечно же, welcome, как говорится, добро пожаловать в организацию, добро пожаловать в семью. А, я вот смотрела твои старые интервью в HellRaisers, и там первая фраза, которая прозвучала как характеристика тебя, это «Арман главный». Что достаточно милая, не знаю, ну интересная характеристика на самом деле, учитывая, что несколько людей единогласно это подтвердили. Продолжается ли эта тенденция сейчас в Нави и о чем тогда была речь? Да, нет, я бы не сказал. Ну, главным можно считать меня как капитаном, в принципе, uh -huh. может быть, и по драфту. А в том составе HellRaisers, не знаю, как-то... Саня на уфир сказал, что я главный, вот и пошло поехала. И все считали меня главным там. Расскажи, как изменилась твоя жизнь за последний год, потому что у нас у всех она перевернулась. И вот расскажи, как ты провел этот год, где ты жил последние месяцы, где сейчас проживаешь. Потому что ну, прямо сейчас ты на буткемпе в Сербии, очевидно, а в целом, как обычно проходит твоя жизнь? Обычно она проходит так, что я. Ну, я живу в Астане. Э, это столица Казахстана. В принципе, каждый день играю в Доту, но у меня ничего не поменялось. Играю в Доту, смотрю игры в Доте, смотрю реплеи. И в принципе все. А так, mm -hmm. иногда на буткемп езжу. От Hellraiser съездил ездил на буткемпы в Сербию э, и в Киев. И от Нави вот сейчас еду. Ну, уже нахожусь mm -hmm. на буткемпе в Сербии. Как тебе Сербия? Алик, он не сильно еду, еду оценил. Тебе комфортно в этой стране? Да, мне комфортно. Здесь зима. Это как э, в Астане, я не знаю, наверное, октябрь месяц. Потому <laughs> ну, что, да. А сейчас, потому что в Астане минус 30. Здесь тепло. Минус 30? Да, минус 30. У нас в Киеве минус 6 примерно. Вообще не так холодно. Ну, хоть погреешься, знаешь. Расскажи, как ты проводишь свое свободное время. Ты говоришь «Дота, Дота, Дота». Очевидно, это ваш главный фокус как профессиональных игроков. Но вот я общалась с Никитой, он говорил о том, что спорт ему помогает немножко снять стресс, что очень важно. А чем ты занимаешься в свободное время? Да, честно, ничем. Ну, кроме Доты, ничем. А, ну, это приносит свои плоды, потому что о тебе изначально заговорили как о пятерке, которая стала топ-1 ладера что ну, само по себе достижение. И ты играл вот последний год да, в команде HellRaisers. Расскажи, как, каким был для тебя этот опыт, с какими вызовами ты столкнулся уже в командной... Ну, не уже в командной игре, у тебя и до этого был опыт, но тем не менее. Вот как ты оцениваешь свою игру в команде? Ну, я в HellRaisers изначально приходил, ну, грубо говоря, не кем. Я... Не знал вообще, ну, что из себя представляет Dota. Ну, я играл чисто в ранкет. Потом Ноуфир no открыл мне глаза, как надо играть в доту, как правильно умываться И как играть на пятерке. Потому что я же изначально не Post-5 игрок. Я был mm -hmm. изначально карри игроком. Потом решил сменить роль. Ну, начал получаться на этой роли. Хорошо. Играя в команде Hellraisers, я понял для себя пару важных аспектов. Это, ну, химия в команде, как правильно взаимодействовать с игроками. То, что нельзя тильтиться ни в коем случае. Надо правильно себя подготавливать к официальным играм. То, что официальные игры отличаются от э, тренировочных игр. Нужно осознавать, ну, как бы серьезность официалки и не терять голову, не впадать в панику, то что это официалка нельзя проигрывать. А Расскажи какие-то инсайты, которые тебе Саша Нолфир давал, есть ли какие-то особенные, с которыми ты мог бы поделиться, и которые действительно изменили твой подход к игре. Когда я пришел в Hellraisers, я изначально не знал даже, ну, о том, что пятерка должна помогать всем игрокам. Я думал, ну то, что надо помочь Керри, то, что надо сделать так, чтобы у него был максимальный фрифарм, максимально хорошая игра. И из-за этого я не выходил на руны, не тэпался на другие линии. Мне было все равно на них, скажем так. Mm -hmm. И еще на уфим мне сказал то, что если я в игре саппорт, то я и в жизни должен быть саппортом. Интересно, а как это. Что, что имеется в виду? Помогать людям. Ну, в смысле, в какое-то, по моральном аспекте или. Да, по, а... по моральным аспектам. Это, во-первых, во-вторых, э, в том, что другим игрокам должно доставаться все самое лучшее. Ого. То есть, допустим, еда, при... а, еда это... приехала, да. э, допустим, у всех разное. Я выбираю, ну, последним. Я хочу, чтобы все другие были довольны. Чтобы. Это грустно звучит. Немножко. Да, нормально. Или Но когда я это... приехал на буткемп, я последний выбирал, ну, место свое. Где я буду располагаться, угу. чтобы для для всех то других был комфорт. То есть его теория была в том, что ваши роли в игре непосредственно должны отражаться и на вашей роли в команде, ну физически, да, то есть ну коммуникация. Да, именно так. И тогда вы достигнете дзена, да, ну командного. Я думаю, это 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 правильно, если угу. если подумать, то ну, ну, мне кажется, это правильно. Uh, хорошо, давай поговорим уже о Нави немножко. Как ты думаешь, есть ли какие-то отличия, которые ты видишь в, в структуре, в системе uh, тренировок или подхода между Нави и, допустим, прошлыми Hellraiser's? Вот ты там отметил: да, Сашин подход, а есть ли какой-то определенный подход у гены, который ты бы мог перенять или выделить? Ну, в Нави мне он нравится больше, потому что. Условия лучше, и работа с тренером идет в взаимодействии со всеми игроками. Также подробный э, разбор драфтов. То есть, не ты один сидишь с тренером и разбираешься, а вы всей командой пересматриваете реплей, правильно? Right? Да, именно так. Какими качествами, на твой взгляд, должен обладать хороший капитан? И обязательно ли это должна быть пятерка, если вот обращаясь к теории э, Ноуфира? Uh, я думаю, нет, не обязательно это должна быть пятерка. Если капитан пятерка, то, я думаю, максимум, что он может говорить, так это базовые вещи. Это, допустим, занять определенную территорию, паровардить ее и играть в ней. Uh, основные колы, game win колы должны делать герои, которые имеют наибольший нетворс на карте. В нашем случае это Мидер и, и керри. Uh, Никита, mm -hmm. Никита и Алик. Нави ⁇ это тег, который привлекает очень много внимания, так исторически сложилось, в частности, в СНГ-регионе. Не всегда отклик аудитории бывает позитивный. Как ты к этому лично относишься? и Готов ли ты к такому вниманию со стороны? Да, я готов, а что в этом плохого? В этом наоборот даже хорошо. Когда шел про игроки, ты думал о популярности? Тебя привлекала эта мысль? О популярности... Честно говоря, не знаю. Я всегда просто хотел выиграть uh -huh. инт. Ну, в доту я играю с 7 лет, а мечта с 15 лет uh -huh. после просмотра, просмотра international А после какого это инта было? 7 лет назад это какой был инт? Ну, у меня запомнился Альянс против Нави. Это третий инт, правильно? А и что это для тебя? Это. Ну, потому что это очевидно деньги, очевидно, внимание и популярность. Но что это конкретно для тебя значит? Ну, для меня это значит то что, то, что любой человек, в зависимости от того, как он старается, при должном желании, если желание имеешь, что ты можешь добиться чего угодно. На тот момент у меня было, ну, там, 4000 ММР. Я оставил себе цель поднимать ММР каждое лето. Потому что в другие периоды я не мог играть. Так как я учился в школе-интернате, так это вроде называется, где ты в школе живешь и поэтому я мог играть только летом. Uh -huh. А что это было за, за школа с каким-то уклоном определенным? Это школа называлась КТЛ Казахско-Турецкий лицей. Она считалась интернатом, то есть я там и учился и жил и на выходных мог э -э, ехать домой. То есть я мог играть доту только в выходные uh -huh. и ну и летом когда каникулы. Да, ты много, получается, времени действительно потеряла, и сколько ты достиг уже к этому моменту без того времени, которое обычно люди могли бы уделять Доте, доте это, конечно, впечатляет. Как ты относишься к медийке, в принципе? Я думаю, что многим было бы интересно посмотреть твои стримы, был ли у тебя такой опыт, и ждать ли нам в ближайшем будущем? Ну, много людей мне говорили, предлагали даже по стрим, по стрим будет смотреть много людей. Ватсон говорил: давай да. постримишь, я тебя зарей... зарейдю. Я не знаю, это как-то не для меня. Просто само осознавание того, что люди смотрят тебя, а, допустим, игра не идет, и тебе придется, не знаю, uh -huh. ну, это морально давит. Тебе приходится оправдываться, искать какие-то, ну, не знаю. Оправдания о том, почему игра плохо идет, я обычно так не делаю. А так один играешь. Угу. Хочется забыть об этом и двигаться дальше, да? Ну когда да, обычная да, игра. Да, Ну нет. проиграл и проиграл. что такого? Ну звучит логично. Спасибо тебе большое. Я буду желать тебе удачи в рамках DPC и вообще в принципе всего сезона всего 23 -го года как минимум. Спасибо тебе за то, что уделил нам время и познакомился с познакомил себя с нашими фанатами, друзья. Пишите ваши комментарии, пожелания Арману. Ставьте лайк и, конечно, подписывайтесь на наш YouTube-канал. Спасибо, Арман. Вам тоже спасибо. Давайте.